Добрый день, дорогие дети, дорогие родители. Я в первую очередь хочу вас поздравить с наступающим теплым, красивым, хорошим праздником, Днем защиты детей. И пусть сегодня погода не совсем летняя, но я вижу, что настроение очень летнее. Все, что мы делаем, мы делаем для вас. Этот праздник для вас. И этот праздник ради мира и стабильности в Харьковской области и городе Харькове. Харьковская область и дети Харьковской области всегда отличаются настойчивостью, талантливостью и одаренностью. Потому что больше всего побед в спорте, в творчестве, в школьных олимпиадах принадлежит именно харьковчанам, юным харьковчанам. Сегодняшний день и сегодняшний праздник мастерская талантов ⁇ это для вас. Сегодня я пришел не один, а со мной руководитель службы безопасности Украины Александр Викторович Пивовар и прокурор Харьковской области Юрий Брониславович Данильченко, которые вместе со мной могут в это честное мужское слово. В Харькове будет мир, в Харькове будет стабильность, спокойствие и летние каникулы. Вы проведете весело. Тепло і мирно. в номінації хореографія гран-при отримає зразковий художній колектив Крапельки гімназії номер 5 Чугуївської міської ради. Пісню отримують кубок, пам'ятний диплом та солодкий подарунок від кондитерського цеху котюша. Дитерки циф Катюша, покажіть діти, який торт, надзвичайний торт. Дякуємо. Чогось води на тисячі та й нацько творчий, чого лише вас стежина, приведе на На добро дарувала, і по, по лісам слушать. Профессия в этом году у нас открывается живописницы. Нужные просто все поделивают. Вот за на народных традициях. Кремльчанки Шевченко кусался. Он на нашей Украине иначе писанка с собой. Сьогодні на виставці ми проводимо майстер-клас за темою виготовлення українських народних оберегів. Надалі зіткнень стали кращі роботи наші. Мішечок це символ достатку. Глечик це символ води, а вода це життя. Берете на сіни. Помадуйте його клеєм. Гамулечко. Найголовніше лавровий лист, як добре виходить. А лавровий лист це слава і вмін.

да. Сегодня мы делаем рыба вот, из простые простых каких-то украшений. Да, швачка. Очень интересно, классно, много всяких прикольных занятий. Вот нам нарисовали девочки татуировочки. Красками, заплітають прически, продають різні класні аксесуари, граємо в ігри. А як Це найголовніше Це Дібної возі. Я ходив у ліці, дивлюся гриб. Пішов, взяв пилку, спиляв його, приніс дому додому, розрізав на пополам і почав довбати його. Видобав його, потім взяв наждачку, затирав його, затирав. Коли затер, потім його мазав клеєм, щоб воно блистіло. Потім знайшов такі скрепочки і скріпив його. Це там Я гуляв у парку, дивлюся, як корінь лежить, його викопали. Потім виніс на кружок і такий козак. Так как сегодня детский праздник, конечно же, мы готовим безалкогольные напитки. Сейчас сезон на клубнику и мы делаем клубничный мохито. Все будет хорошо. Обиду не дадим никого. Сейчас мирно, комфортно в Харькове, Так что все идет хорошо. Вот губернатор как раз и попробовал вот этот вот клубничный мохито, который я сделал. Спасибо этому мероприятию, спасибо нашему губернатору. Он молодец. Спортивный, если честно. Я, ну, молодец, сбитый мужик. Очень приятно. Сильный, значит, у нас будет все в порядке в нашем регионе. Впечатления замечательные. Могу только повторить. Наши дети, дети Харьковской области, харьковчане самые маленькие, это действительно очень одаренные, талантливые и настойчивые. Люди, будущие личности, это однозначно, поскольку, коль они в таком юном возрасте уже действительно делают чудеса, то, безусловно, это и талант, и будущие личности. Мы их будем всячески поддерживать и морально, и теплом своим, и словом, и делом, естественно. Впечатления очень, очень хорошие. Это олицетворение того, что в Харькове наступает мир и стабильность. Вот это самые яркие впечатления. Мир, спокойствие, такие вот праздники. И чтобы мы были вместе, взрослые, маленькие, все вместе, все единые команды под названием Харьковчане.